Добрый день. Bonjour. Добрый день, слава Богу. Bonjour, gloire à Dieu. Слава Богу, что собрались здесь сегодня. Gloire à Dieu que nous nous sommes réunis aujourd'hui ici. Бог верен. Dieu est fidèle. Полон силы и полон благодати. Il est là dans sa puissance et dans sa gloire et de sa bonté. Полон любви. Dans son amour. И полон любви к тебе и ко мне. Rempli de l'amour envers toi et envers moi. Я рад Je suis content. всегда Toujours. возможностью De la possibilité быть в Дом Божьем. d'être dans la maison de l'Éternel. Возможностью La possibilité быть с другими братьями и сестрами. d'être avec les autres frères et sœurs. Потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible déclare, хорошо c'est une bonne chose и приятно et c'est agréable быть братьями, конечно, и сестрами вместе. d'être les frères, bien sûr, et les sœurs ensemble. Амен. Amen. Потому что это есть условие для того, чтобы елей могло течь. Et c'est la condition pour que l'huile puisse descendre. И когда елей течет, Et quand l'huile d'onction это descend, говорит о том, что помазание Божье течет. et cela veut dire que l'onction de Dieu descend. И когда également. помазание приходит, Et quand l'onction vient, тебе становится хорошо, et ça devient agréable pour toi. и мне тоже хорошо. Et agréable pour Потому moi. что от помазания Parce que de l'onction, происходят перемены. il y a des changements qui Там, apparaissent. где помазание Божье, Là où il y a l'onction de Dieu, там происходят перемены. là-bas il y a toujours des changements. Там, где помазание Божье, Là où il y a l'onction de Dieu, там Божье присутствие. là-bas il y a la présence de Там, Dieu. где Божье Là où il y присутствие, a la présence de Dieu, всегда есть il перемены. y a toujours des changements. Поэтому Voilà pourquoi, открой свое сердце. ouvre ton cœur. Мы будем славить Nous Господа. allons adorer Давайте le встанем Seigneur. On va se mettre debout и будем молиться. et nous allons prier. Будем прежде всего призывать имя Et Господа. nous allons d'abord appeler le nom de l'Éternel. Бог благ. Dieu est bon. Он приятен. Il est merveilleux. Он чудесен. Il est И Он miraculeux. среди нас. Il est parmi nous. И Он среди нас. Il est parmi И nous. Он среди нас. Il est parmi Просто nous. подними руки к небесам. Élève tes mains vers le Благослови ciel. имя Его. Bénis son nom. Благослови имя Господа. Bénis le nom du Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. О, Господь, мы благодарим Тебя. Oh Seigneur, nous te remercions. Господь, мы возвеличиваем Тебя. Seigneur, nous t'élevons. Мы возвеличиваем Твое прекрасное имя. Nous élevons ton nom merveilleux. Господь, мы благословляем Тебя в это утро. Seigneur, nous te bénissons en cette Мы journée. благословляем друг друга. Nous bénissons les uns les Мы autres. благословляем наш город. Nous bénissons notre Мы ville. благословляем эту страну. Nous bénissons ce pays. Наших братьев и Nos сестер, frères et sœurs которые онлайн qui смотрят. sont en ligne autour de nous. Каждого, Chacun d'entre кто eux. сегодня онлайн смотрит. Et que celui Мы qui regarde просим, maintenant en Господь, чтобы ligne, Твое nous благословение demandons, Seigneur, que ta сходило bénédiction на его жизнь. puisse rentrer Мы sur son vie. молимся, Господь, Nous prions, за Seigneur, каждую поместную pour церковь. chaque église locale. Мы просим, Nous demandons благослови la bénédiction. каждую церковь, Chaque église, каждого пастора, chaque pasteur, каждого служителя, chaque serviteur, каждого христианина. chaque chrétien. Но, Господь Бог, особенно мы молимся Seigneur, nous te prions за de тех façon людей, spéciale. которые еще не знают Тебя, Ceux qui te connaissent pas за encore. тех, которые еще не дали Тебе свою жизнь. Ceux qui t'ont pas encore donné leur vie. Господи Боже, Seigneur Dieu, мы ходатайствуем за них. et nous prions pour Мы eux. ходатайствуем за них. Nous prions pour За eux. их спасение. Pour qu'ils soient Мы sur leur ходатайствуем за salut. них. Nous prions pour eux. За их спасение. Qu'ils puissent être Господь sauvés. Бог, Seigneur, Иисус, Jésus, Ты умирал на кресте tu es mort sur la croix ради спасения pour que les gens puissent avoir le каждого salut. из них, Que de chacun каждого d'entre eux, человека. chaque И personne. сегодня Et мы qu'aujourd'hui, молимся, Господь, nous prions, чтобы Seigneur, это спасение стало достоянием для них, et que ce salut puisse être accessible чтобы à eux. они приняли это Qu'ils спасение, puissent recevoir и ce они salut. стали детьми Et Божьими, qu'ils deviennent des enfants и они de Dieu. также возрастали и укреплялись в благодати Твоей. Commence à grandir et à se raffermir dans ta bonté. Спасибо Тебе Merci, за Seigneur, Твою благодать. pour ta bonté. Да, Господь, Oui, Seigneur. спасибо за благодать Твою. Merci pour ta bonté. О, благодарим Тебя. О, nous te remercions. Этой благодатью Que de cette мы bonté, побеждаем. nous avons la victoire. Твоей благодатью Par ta bonté. мы побеждаем. Nous avons la Твоей victoire. благодатью Par ta bonté. мы сокрушаем твердыни ада. Nous détruisons tous Твоей les благодатью par ta мы bonté. проходим различные жизненные испытания. Et nous passons au travers de toutes les espérances de la vie. Благодарим Тебя, Господь Nous te Бог. remercions, Seigneur. Славим Тебя. Nous te glorifions. Славим имя Твое. Nous glorifions ton nom. Преклоняемся пред Тобою, Господь. Nous t'adorons. Преклоняемся пред Тобою, Et Господь. papa, nous nous unions devant О, toi. благодарим Тебя. Nous te remercions. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы благодарим nous te remercions за вечность, pour l'éternité,
за вечную жизнь. pour l'éternité. Да, Господь. Oui, Мы Seigneur. будем вечно с Тобой на небесах. Nous serons avec toi en éternité dans Но, les cieux. Господь Бог, пока мы на земле, Seigneur, pendant que nous sommes sur la мы terre, хотим жить полноценной жизнью. nous voulons avoir une vie Мы complète. хотим иметь все, что Ты обещал нам, Nous Господь. voulons avoir tout ce que tu nous as По promis благодати Твоей par ta grâce. мы имеем все потребное для жизни и благочестия. Nous avons tout pour ce que nous avons besoin pour la vie et pour la vie en toi. Мы имеем все, Господь, Nous avons tout по Твоей благодати. par ta grâce. У нас нет нужды, ибо все нужды восполняются Тобою. Nous n'avons pas de besoin parce que tous les besoins sont comblés par toi. Благодарим Тебя, Nous te что мы remercions ходим в исцеление. et que nous marchons dans la guérison. Мы имеем божественное здоровье. Nous avons la santé divine. Мы ходим в вере. Nous marchons dans la Мы foi. ходим в любви. Nous marchons dans l'amour. Мы ходим в победе. Nous marchons dans la Мы victoire. не ходим в поражение, Nous ne marchons pas dans le fait qu'on nous a battus. но мы ходим в победе. Nous marchons dans la Мы victoire. благодарим, Nous te что мы remercions. ходим в чудесах и знамениях Божьих. Et que nous marchons dans les miracles et les Чудеса и prodiges. знамения сопровождают нас на всяком Les месте. miracles et les prodiges nous accompagnent dans tout endroit. Благодарим Тебя, Nous Господь, te remercions, что Seigneur. все это Que tout cela, по Твоей благодати. c'est par ta grâce. Нету там никакой заслуги. Il n'y a absolument rien que nous méritons. Все, Господь, все, Сеньор. абсолютно все. Tout, Seigneur, Твоя благодать. c'est par ta grâce. Благодарим Тебя и славим. Nous te remercions et nous te glorifions. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. И мы будем славить нашего Et Господа. nous allons Аллилуйя. adorer, louer notre Seigneur. Alléluia. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Мы благодарим Тебя, Папочка, за этот прекрасный день, за то, что мы можем славить Тебя на этом месте, радоваться в Тебе, Дух Святой. Аллилуйя, спасибо Тебе, Господь, за Твою благодать. Благо, благо, благодать мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Ты уже можешь начинать. Благо, благо, благодать. О, мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Незаслуженно прощен, незаслуженно спасен, незаслуженно любим, потому что я твой сын. Незаслуженно прощен, он незаслуженно спасен, незаслуженно любим, потому что я твой сын. Благо, благо, благодать, о, мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Благо, благо, благодать, о, мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Невозможно заслужить, о, невозможно мне купить то спасение во Христе, что Бог решил мне подарить. Невозможно заслужить, о, невозможно мне купить то спасение во Христе, что Бог решил мне подарить. Благо, благо, благодать, о, мой Отец решил мне дать. Это все из-за Иисуса. Я буду петь и танцевать. Now all together. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Я буду петь и танцевать. Сходит, сходит благодать. Я буду петь и танцевать. Сходит, сходит благодать. Я буду петь и танцевать.
Сходит, сходит благодать. Я буду петь и танцевать. О, сходит, сходит благодать. О, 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 благодать. Amen. Slava Bogu za blagodat Božje. Gloire à Dieu pour la grâce de Dieu. Amen. Amen. Slava Bogu za Božju blagodat. Gloire à Dieu pour la grâce de Dieu. Jesi bi ne blagodat Božje. Et si ce n'était pas la grâce de Dieu, Послушай, мы были здесь. nous ne serons pas ici Ну, aujourd'hui. слава Богу. Mais gloire à Dieu. Амен. Amen. Прославленный, большое спасибо. Un grand merci à Amen, l'équipe amen. d'adoration. Alléluia. Gloire à Dieu. Садитесь, пожалуйста. Asseyez-vous s'il vous plaît. Слава Богу, Бог благ. Gloire à Dieu. Dieu est bon. Он прекрасен, Он чудесен, и Он с нами. Il est merveilleux, il est miraculeux, il est parmi nous. Аллилуйя. Alléluia. Приятно быть в Доме Божьем. C'est merveilleux d'être dans la maison de l'Éternel. Приятно собираться вместе. C'est merveilleux de se réunir ensemble. Знаете, это не случайно, просто, знаете, мир или же дела дьявола направлены прежде всего к разрушению общения между людьми. Vous savez, ce n'est pas un hasard que les œuvres du diable sont tournées pour détruire les relations entre les humains. Чтобы не были взаимоотношения между людьми. Qu'il n'y ait pas de relation entre les humains. Библия говорит нам, что первая церковь, La Bible déclare que la première église, у них было 4 основных вещей, в которые церковь пребывала. il y avait 4 choses principales dans lesquelles l'église était assise. Знаете, было учение, Il y avait l'enseignement, была молитва, il y avait la prière, было преломление хлеба, il y avait le partage de la table du Seigneur и также было общение. et il y avait également la communication fraternelle. Амен. Amen. Общение нужно. On a besoin de la И для communication жизни fraternelle. церкви Et pour la vie de l'église, эти 4 столбы, на которые стоит учение, они нужны. et ces 4 colonnes qui sont debout, on en a besoin pour l'église. Потому что когда одного не хватает, сразу она дает, как сказать, понимание, что не хватает. Et quand il y a une colonne qui n'est pas là, on comprend qu'il y a le déséquilibre qui s'installe, on comprend qu'il y a quelque Нам chose qui n'est нужно, pas là. чтобы все 4 они были в церкви. Nous avons besoin que ces 4 piliers soient dans l'église. Амен. Amen. Это важно. C'est important. Скажу, слава Богу. Et gloire à Dieu. Бог хороший. Dieu est bon, Бог благ. Dieu est merveilleux, Он полон силы. et il est rempli de Он puissance, полон благодати. il est rempli de grâce, Он полон благости. il est rempli de bonté. Амен. Amen. И это твой Бог. Et c'est ton Dieu. Между прочим, я говорю... En passant, je parlais de ton Dieu. Амен. Между Amen. прочим, я говорил о твоем En Боге. passant, je parle de ton Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Хай. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Ай.
Насколько хорошо просто быть в Божьем присутствии. Il est tellement bon d'être dans la maison, dans la présence de Dieu. И давайте помолимся некоторое время. Et nous allons Аллилуйя, prier, Господь, prenons un спасибо temps de Тебе. prière. Мы Merci благодарим Seigneur. Тебя, Господь, что Nous Ты te remercions здесь. Seigneur qui est parmi nous. Мы благодарим за Твое Nous присутствие. te remercions pour ta présence. Мы благодарим за Твою любовь. Nous te remercions pour ton amour. Господь, Ты просто наполняешь нас своим присутствием. Seigneur, tu nous remplis de ta présence. Мы не заслужили. Et nous ne le méritons pas. Мы ничего не заслужили, Господь. Nous ne méritons absolument rien, Seigneur. Но Ты так возлюбил нас. Mais tu nous as tellement aimés. Ты так возлюбил каждого Tu человека, as tellement aimé chaque personne что Ты отдал Иисуса. que tu as donné Jésus-Christ. Он был на этой земле. Il était sur cette terre. Он умер. Il est mort. Он воскрес Il est ressuscité. ради нашего оправдания. C'est pour notre justification. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur, что мы не могли ничего делать. que nous ne pouvions rien faire. Мы на самом деле не смогли ничего. En réalité, on ne pouvait rien faire. Это было Твое суверенное решение C'était ta décision souveraine возлюбить человека. d'aimer la personne. Насколько возлюбить, что Ты готов, Ты заплатил такую цену, которую мы бы, как бы мы ни делали, как бы мы ни хотели, мы не в силе заплатить. Et tu as tellement aimé que tu as payé ce prix que même nous autres, là, peu importe ce qu'on pouvait faire, on ne pouvait pas payer ce genre de prix. Настолько цена высока, что легче ее получить даром, чем попытка ее заполучить, заплатив. Le prix payé a été tellement élevé qu'il a été beaucoup plus facile de le recevoir par ta grâce que d'essayer de se justifier pour payer ce prix. Потому что нереалистично, Parce que ce n'est pas réel чтобы человек мог заплатить. qu'une personne puisse payer ce genre de prix. Но Ты Бог, Mais tu es Dieu, есть любовь. tu es amour. Ты возлюбил нас. Tu nous as aimés en premier. Ты любишь нас. Tu nous aimes, Господи, Seigneur Dieu. Твоя безмерная любовь. Ton amour infini, Твоя безмерная любовь. ton amour infini, Она просто охутила нас. elle nous a carrément enveloppés. Твоя безмерная любовь, Ton amour infini которая проявляется ежедневно, ежесекундно. et qui se déclare, qui se voit tous les jours et chaque seconde. Насколько Ты любишь нас, Tu nous aimes tellement que что временами нам не верится, что так можно любить. et qu'il arrive des moments que nous n'arrivons pas à croire qu'on peut aimer de la sorte. Потому что как люди, Comment? Parce que comme humains, мы привыкли, что надо что-то, конечно, делать, чтобы что-то заслужить. nous sommes habitués à ce qu'on doit faire quelque chose pour mériter un amour. Но Ты, Господь, Mais toi, Seigneur, не потому, что Ты позволяешь нам делать все, что хотим, злое, ce n'est pas parce que tu ne nous permets pas de faire tout ce que nous voulons qu'il y ait de mauvais. но даже когда случается, что мы отступили от Тебя, Mais même s'il arrive ces situations que nous sommes détachés de toi, и когда мы возвращаемся к Тебе с покаянием, et quand nous revenons vers toi avec la repentance, Твоя любовь даже на иоту не меняется. ton amour ne change pas même d'un pouce. Ты продолжаешь нас любить. Tu continues à nous aimer. Даже в то время, когда мы поступаем неправильно, Même dans des moments quand nous n'agissons pas comme il fallait agir, с Твоей стороны, mais de ton côté, Ты продолжаешь нас любить, отделяя нас от нашего поступка. tu continues à nous aimer, à nous diviser entre nous-mêmes comme personnes et ce que nous avons fait de mal. Конечно, наши поступки плохие, они тебе не нравятся. Bien sûr que ce que nous avons accompli qui n'est pas bon et que tu n'aimes pas ça, Потому что ты ненавидишь грех. parce que toi, tu ne peux pas accepter et voir le péché. Но Иисус Христос, Mais Jésus-Christ, твой Сын, ton Fils, Он имел такое имя, il avait ce genre de nom
кличку, который дали ему, le nom qu'on lui a donné, который в наши дни, qui en notre temps, некоторым из нас было бы неудобно носить. d'autres personnes, ça ne serait pas confortable de porter ce genre de Они nom. бы как-то хотели, не хотели бы такое иметь. Ils ne voulaient pas avoir ce genre de nom. Его звали, On l'appelait, его, вернее, прозвали on lui a donné un surnom, другом грешников. l'ami des pécheurs. Он был другом грешников. Il était l'ami des pécheurs. Не написано, что он грешил с Il n'a ними. pas été déclaré, écrit qu'il a péché avec eux. Не написано, что он поддерживал то, что или согласился с тем, что они делали. Il n'a pas écrit qu'il soutenait ce qu'eux ils faisaient de mal, Но написано, mais il est écrit, он любил их, il les a aimés потому что понимал, что им нужно спасение. parce qu'il comprenait qu'ils avaient besoin du salut. Господи Боже, Seigneur Dieu, мы благодарим Тебя, nous te remercions что каждый из нас que chacun d'entre nous, именно из-за этой et благодати, c'est pour cette grâce, из-за этой et благодати pour cette grâce, мы можем стоять в Твоем nous присутствии. pouvons venir nous tenir debout dans ta présence. О, Господь, Oh Seigneur, как же нам отблагодарить? comment te remercier? Господь, как же нам отблагодарить? Seigneur, comment nous devons te Я не remercier? говорю, как же нам оплатить. Je ne dis pas comment nous allons payer cela. Я говорю, как отблагодарить. Je dis comment nous allons te remercier. Только наше сердце. Seulement au travers de notre cœur. Сказать, De te dire, Господи, Seigneur, на самом деле en réalité, мы признательны Тебе. nous te sommes reconnaissants. Мы благодарны, Nous te remercions что Ты наш Бог. que tu es notre Dieu. Что когда мы были в яме, Et quand nous étions dans le trou, мы были в трясине проклятия, et quand nous étions dans des malédictions, Ты зашел и туда, et tu es rentré même в là-bas, места преисподней земли. et dans des endroits souterrains, Ты вытащил. tu nous as sortis de là-bas. Ты уже вытащил даже последнего грешника. Et tu as fait sortir même le dernier pécheur. Остается Il reste seulement самое малое. ce qui est de plus petit. Верить Croire и принять. et recevoir. Господь только верит Seigneur, seulement de croire и принимать et recevoir то, что ты уже совершил. ce que tu as déjà accompli. Господь Бог, Seigneur Dieu, спасибо Тебе. nous te Мы remercions. возвеличиваем Nous Тебя. t'élevons. Мы возвеличиваем Твое прекрасное Nous имя. élevons ton nom merveilleux. Ты благ. Tu es bon. Ты прекрасен. Tu es merveilleux. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Amen. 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 Аллилуйя. Alléluia. О, аллилуйя. Alléluia. Бог хороший, Dieu est святые. bon, les saints. Бог хороший, святые. Dieu est bon, les bien-aimés. Amen. Amen. О, Alléluia. слава Богу. Gloire à Dieu. Хорошо, когда мы можем идти, потому как Бог хочет, мы пошли. C'est une Amen. bonne chose quand nous pouvons marcher, aller dans la direction que Dieu veut qu'on puisse aller. И давайте мы с вами откроем послание к Ефесянам. Nous allons ouvrir avec vous le livre d'Éphésiens. Откроем с вами Ефесянам. On va ouvrir avec vous le livre главу d'Éphésiens. On va ouvrir le deuxième verset, chapitre. Ефесянам, Le livre d'Éphésiens, le chapitre 2. вторая глава. Le chapitre 2. Такой вопрос. У кого-то из вас есть шуба своя? Шуба, Est-ce que случайно? quelqu'un d'entre vous a un manteau fait fourrure? en Я fourrure? понимаю, что это не время для шубы. Я это Je вопрос, comprends que ce n'est конечно. pas le temps de porter les fourrures. У кого-то кто-то взял шубу? Руслан, ты не Est-ce взял qu'il шубу y a случайно? quelqu'un qui a pris un manteau en fourrure avec lui? Да, мне шуба нужна. J'ai besoin d'un manteau en fourrure. Посмотрите, если где-нибудь найдешь шубу, бери. Но если у кого-то на улице увидишь шубу, не снимай. Et si vous voyez quelqu'un qui a porté un manteau en fourrure, ne l'enlevez pas. Il ne faut pas l'enlever. Ну, хорошо. Gloire à Но Dieu. если нету, значит нету. Хорошо. S'il n'y en a pas, il n'y en a pas. Окей.
Efesana mstari glava. Le livre d'Éphésiens, le chapitre 2. Napisana spiatava siha. Il est écrit à partir du verset 5. Inas mjortvik pa prestуплениям, а животворил со Христом. Благодатью вы спасены. Nous ayons dans son amour prédestinés à être ses fils adoptifs par Jésus-Christ selon sa libre volonté. Éphésiens 2, verset 5. Ah, je m'excuse. C'est Éphésiens, le chapitre 2, le verset 5. Oui. Et alors que nous étions morts par nos offenses, nous a rendus vivants avec le Christ. C'est par grâce que vous êtes sauvés. И воскресил с ним, и посадил на небесах во Христе Иисусе. Il nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble dans les cieux en Jésus-Christ. Дабы явить в грядущих веках преизобильное богатство благодати своей в благости к нам во Христе Иисусе. Afin de montrer dans les siècles à venir l'infinie richesse de sa grâce par sa bonté envers nous en Jésus-Christ. Ибо благодатью вы спасены через веру, и от вас Божий дар. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Не от дел, чтобы никто не хвалился. Ce n'est point par les œuvres, afin que nul ne se glorifie. Amen. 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 Аллилуйя! Alléluia. Благодатью ты и я мы спасены. Par la grâce, toi et moi, nous sommes sauvés. И в Евангелии от Иоанна, Et dans l'évangile de Jean, первой главе, в le, стихе 12, le premier chapitre, le verset 12, написано il est écrit, именно о нас с тобою. et on parle de nous. Да. Oui, Евангелие от Иоанна, первая глава. l'évangile de Jean, le premier chapitre, Тем, которые приняли его, верующим во имя его, Бог дал власть или же возможность быть детьми Божьими. mais quant à tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu et à ceux qui croient en son nom. Иоанн 1, 12. L'évangile de Jean, Первая глава, Евангелие от Иоанна, 12 стих. l'évangile de Jean, le premier chapitre, le verset 12. Которые не от крови, не от хотения плоти, не от хотения мужа, но от Бога родились. Qui, non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu sont nés. Amen. Amen. Итак, И voilà. Библия говорит, La Bible что déclare, по благодати Божьей et par la grâce de Dieu, ты спасен. tu es И sauvé. я спасен. Et moi, je suis sauvé. И Библия говорит, что не от дел. La Bible déclare, ce n'est pas par les То есть œuvres. Библия здесь именно, апостол Павел, он противопоставляет Ветхому Завету и Новый Завет. Et ici, l'apôtre Paul met en place en même temps l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. Он говорит, не от дел, Il dit, ce n'est pas par les œuvres. не от дел, Ce n'est pas par les œuvres. чтобы никто не хвалился. Et que personne ne puisse se glorifier. Потому что есть тенденция у человека, Parce que l'homme a une tendance, когда он что-то et делает, quand il accomplit quelque chose, каким-то образом, d'une manière ou d'une autre, чтобы это заметили. et que les gens puissent reconnaître Мы cela. люди. Nous sommes des gens И de тем cela. больше он будет делать дела, Plus qu'il va accomplir ses œuvres, тем он хочет, чтобы это еще et заметили. plus il veut que les gens puissent prêter attention à cela. Говоря это, я ни в коем случае не говорю о том, что нельзя благодарить людей. Et en parlant de cela, je ne veux pas dire que nous ne devons pas remercier les gens. Я не говорю о том, что мы перестали делать добрые дела. Je ne dis pas que nous devons arrêter d'accomplir de bonnes œuvres. Потому что Библия говорит нам, то, что мы читали в Ефесянам, Parce que la Bible nous déclare ce que nous avons если мы lu читаем d'Éphésiens. дальше, Si nous lisons, 2:10, si on lit Éphésiens 2:10, написано, il est écrit, ибо мы, его творение, il dit que nous sommes son ouvrage, создание во Христе Иисусе на добрые дела. qui a été créé en Jésus-Christ pour des bonnes œuvres. Значит,
Dila нужны все равно. Ça veut dire qu'on a vraiment besoin des œuvres. Но дела, которые нужны, Mais les œuvres qu'on en a besoin, это как следствие, потому что ты создан во Христе, чтобы как следствие того, что ты во Христе, от тебя только идут добрые дела. c'est comme les conséquences parce que tu as été créé en Jésus-Christ. Comme tu sors de Jésus-Christ, de toi sortent des bonnes œuvres. Однако, En même temps, чтобы родиться во Христе, чтобы стать Божьим ребенком, en même temps pour naître en Jésus-Christ, pour être un enfant de Dieu, тебе не нужны никакие дела. tu n'as pas besoin d'accomplir des Тебе œuvres. нужен только маленький элемент. Tu as seulement besoin d'un petit élément, Вера. la foi. При этом Avec tout cela, от тебя не требуется большая вера. on ne te demande pas une grande foi. Тебе просто нужна вера. Tu as juste besoin d'une foi. Вера La foi в том, что очевидно. du ce que tu vois. Вера в том, что и так явно, и так ясно, и так понятно. La foi du fait que tout est clair et compréhensible et évident. Это точно так же, как мне говорят, что вот, веришь ли ты, что тут есть кафедра? Et c'est quand on me dit, est-ce que tu crois ici, il y a un hôtel qui est là? Знаете, но все равно, даже в этот момент, Même en ce temps, есть люди, которые говорят, я не верю. il y a d'autres qui vont dire que moi, je ne crois pas. Иисус был на этой земле? Да, был на этой земле. Jésus était sur la terre? Oui, il était sur la terre. Летоисчисление начинается с него? Да, нет. Est-ce que on commence à compter les années par lui? Oui. Во всех религиях каким-то образом он есть или нет? Есть. Dans toutes les religions, d'une manière ou d'une autre, il existe ou non? Oui, il existe. Они, конечно, принимают его в разных странах. Они понимают, что они не могут обойти Иисуса Христа. То есть каким-то образом надо его куда-то втулить. Где-нибудь там. Он пророк, он какой-то хороший учитель. Он был... Ну, где-то он как-то должен быть. Ils mettent Jésus quelque part comme un enseignant, un bon maître. Quelque part, on doit le mettre. On ne peut pas passer outre de Потому Jésus. что они не могут обойти такую личность. Parce qu'il ne peut pas passer outre de cette personnalité. И Библия говорит нам, что этот Иисус, который жил на этой земле, а который даже историки утверждают, Et la Bible déclare que ce Jésus qui a vécu sur cette terre, que même les historiens confirment, этот Иисус Христос, ce Jésus-Christ, он умер на кресте. il est mort sur la croix. Это также доказано. Et cela a Даже été научным образом. démontré de façon scientifique. Он был погребен. Et il a été enseveli. Доказано. Et ça a été Многие démontré. даже паломники ездят специально, чтобы там, как его, чтобы в гроб Господний. Beaucoup de pèlerins vont là-bas à la tombe du Seigneur. Конечно, я тут и стою. В смысле того, что, как сказать, именно там точное место, сантиметр в сантиметр. Я не в этом. Но то, что гроб был, да. Et je ne suis pas devant vous ici pour dire Sans que fact. voilà, la tombe avait tel centimètre, c'est à cet endroit. Oui, Non. ça, je vais savoir. vais dire seulement Ça, que la tombe était présente. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Да. Итак, Et voilà, по благодати мы спасены. par la grâce de Dieu, nous sommes sauvés. И я сегодня говорю о благодати. Et aujourd'hui, je parle de la grâce. Но я хочу уточнить. Et je vais apporter une signification. Потому что я не верю в... есть, знаешь, даже в благодати есть универсализм. То есть, те, которые верят, что все люди спасены. То есть, просто, даже сейчас они живут, они слава Богу, все люди, все спасены. Я, как бы, ну, я не это проповедую. Et parlant de la grâce, il y a d'autres qui parlent de l'universalité. Que tout le monde, par la grâce, tout le monde est sauvé. Je ne crois pas en cela, je ne parle pas de ça. Что нужно верить, нужно верить. Il faut qu'il y ait la foi. Amen. Amen. Но Mais я хочу показать, je veux montrer что ты Божий ребенок. que toi, tu es un enfant de Dieu. Я Божий ребенок. Moi, je suis un enfant de Dieu. Ты стал им Tu es devenu. не потому, что ты что-то супер хорошее натворил. C'est pas que tu as fait quelque chose de super bon. Я уже показал, J'ai déjà montré что по благодати, que par la grâce, потому что parce que как бы ты не хотел заплатить, comme même si tu voulais payer, как бы ты сказал бы, хорошо, я хочу заплатить, même si tu disais voilà, je veux payer le prix, цена настолько высока, le prix est tellement élevé что хозяину et que le легче propriétaire, тебе дать даром, c'est beaucoup plus facile pour lui de te donner en cadeau чем мучить тебя.
que de te faire souffrir. Să nu tini zaplățiși. Parce que tu ne paieras jamais. Поэтому Бог со своей стороны принял решение, суверенное решение, Voilà pourquoi Dieu de son côté a pris une décision souveraine. и Он Et lui, решив il a décidé возлюбить тебя, de t'aimer, ты и я, которые написано, мы были мертвых. toi et moi qui était, c'est écrit que nous étions morts. Но мы были живыми. Mais en réalité, nous étions Но vivants. Библия говорит, что мы были мертвы в грехах. La Bible déclare que nous étions morts dans les péchés. Поэтому, если бы не Иисус Христос, мы бы и умерли в грехах наших. Parce que s'il n'y avait pas Jésus-Christ, nous serions tous décédés dans nos péchés. Но Бог своей любовью, Mais Dieu, par son amour, Он оживотворил нас. il nous a vivifiés Точно так же, de la même façon как в Эдемском саду, dans le jardin d'Éden. Бог вдунул в человека Dieu a soufflé, alors, дыханием жизни, il lui a soufflé le souffle de la vie. и написано, что человек стал душой живою. Il est écrit que la personne est devenue une âme vivante. Точно так же, Et de la même façon, Бог, Dieu, Он увидел нас мертвыми, il nous a vus morts dans le péché. Он вдунул в нас дыхание. Il a soufflé en nous. Он оживотворил нас, Он оживил нас. Il nous a vivifiés, il nous a ramenés à la vie. Мы, которые были ходячими трупами, теперь стали ходячими живыми людьми. Et nous qui étions des personnes décédées marchands, nous sommes devenus des personnes qui ont reçu le Seigneur. Согласно Богу, мы были как зомби, я не знаю, то есть люди, которые, ну, зомби, я не знаю, как бы, мы были мертвыми, ну, как бы ходили, как знаете, как эпав, ну, там жизни нет никакой. Et selon la pensée de Dieu, nous étions dans ce temps comme des zombies, des gens qui sont décédés mais qui marchaient, comme des épaves sans vie. Но теперь Mais maintenant, ты снова toi, de nouveau, стал личностью. tu es devenu une И personnalité. кроме этого, Et à part cela, послушайте, écoute-moi, Библия говорит, la Bible что déclare Бог дал тебе que Dieu t'a donné возможности. la possibilité. Так, почему возможности? Pourquoi la Ты и я, мы possibilité? должны понимать, Toi et moi, nous devons что comprendre. ты не был сыном Божьим. Et toi, tu ne serais pas aujourd'hui Ты не l'enfant был de дочерью Dieu. Бога. Tu ne serais pas la fille de У Dieu. Бога был только один сын и единственный. Dieu avait seulement un seul Но fils, Бог ce fils дал unique. тебе возможность. Mais Dieu t'a donné la possibilité. Аминь. Amen. У Бога только один сын был. Le Seigneur avait seulement un seul Бог fils. дал теперь тебе возможности. Maintenant, Dieu t'a donné la possibilité. Что такое возможности? Ça veut dire quoi la Это possibilité? то, чем ты можешь воспользоваться или не можешь воспользоваться. Ça veut По dire- крайней мере, это тебе карта бланш. La possibilité, c'est ce qui t'a été donné que tu peux utiliser ou pas utiliser. C'est une carte blanche pour toi. От тебя зависит. Ça dépend de toi. Возможности, когда даются, это очень не зависит от того, кто дает. Он уже делает свою часть. La possibilité, quand elle est donnée, ne dépend plus de celui qui donne parce qu'il a déjà fait sa part. От тебя зависит. Ça dépend de toi. Поэтому Voilà pourquoi написано в il est Иоанне, écrit dans le Jean что мы, que nous, Бог дал нам эту возможность Dieu nous a donné cette possibilité быть, d'être, не просто называться, pas juste s'appeler, но быть, mais d'être, являться devenir по-настоящему en réalité, теперь maintenant, детьми Божьими. les enfants de Dieu. Аминь. Amen. Иисус, который был единородный, Jésus-Christ qui était le Fils unique, он теперь стал il est devenu первородный. le premier de la génération. Le Amen. premier. Amen. Он был единственный, Il était l'unique. теперь стало много, но он первый. Maintenant, il y a beaucoup, il est devenu l'aîné. Ты Божий сын. Je suis le fils et Что la я fille de хочу Dieu. сегодня тебе показать о Et благодати? qu'est-ce que je vais te montrer aujourd'hui par la grâce? Одну грань, Une partie, иллюстрации. une illustration. Но во всем этом Mais dans tout cela, я не хочу говорить, что я, que je cautionne, что я эту историю согласен с тем, что произошло. et ça veut dire que moi, je cautionne tout ce qui s'est passé dans cette histoire. Я не, как cautionner на русском, как это, я не поддерживаю всю эту историю. Je ne supporte pas ou bien ne prends pas la responsabilité de cette Я histoire. просто беру ситуацию как иллюстрации, и Je все. prends juste cette situation pour illustrer. О чем? De quoi? Давайте откроем с вами Бытие, On va ouvrir avec vous le livre de Genèse, 27 глава. le chapitre 27. Написано здесь, когда дети Исаака, у него было двое детей, Et on parle ici des enfants d'Isaac, il en avait deux. Исав Il y avait и Isaac Яков. et Jacob. Аминь. Amen.
дети Исаака, Les enfants d'Isaac, Исав il y avait Isaac и Яков. et Jacob. Исо. Esau et Jacob. Исо. Амин. Amen. И мы знаем эту историю Et nous connaissons cette histoire по поводу, как сказать, когда папа захотел благословить. et quand papa a voulu bénir. Амин. Amen. Папа захотел благословить. Papa a voulu bénir. И по их традиции, Selon leur tradition, первородный, le fils хотя они aîné, были близнецы, уже там внутри них, там, пока они родились, там уже у них было такое своего рода сражение там. bien qu'ils étaient des jumeaux, quand ils naissaient, il y avait déjà un combat entre Но les deux enfants. первый вышел все-таки Mais Исав. le premier qui est sorti, c'est Esau. И второй, Et le deuxième, Яков, но он, я тебя не отпущу. Jacob est sorti, il tenait quand même le talon d'Esau. Без тебя никуда. Il dit, sans toi, je n'irai nulle part. Смотрите. Regardez. И папа состарился. Et papa est devenu vieux. И написано здесь. Il est écrit ici. Я читаю с 27 глава, с история длинная, с 7 стиха. Et je lis à partir du verset 7. Принеси мне дичи и приготовь мне. Это Исаак говорит своему сыну любимому, который он хотел передать благословение. Ici, nous voyons Isaac qui parlait à son fils aimé, pour lequel il voulait le bénir. Il lui dit, apporte-moi du gibier. Но мама такая хорошая мама. Maman était celle-là, une bonne maman, disons. Она услышала разговор. Elle a entendu la communication de papa et le fils. Когда отец говорил Исаву, Et quand papa disait à Esau, повторяю, я тут не в плане показать, почему именно она поступила правильно или неправильно. Я просто хочу взять пример, чтобы показать другую грань. je suis en train ici, quand je prends cet exemple, ce n'est pas pour dire qu'elle a bien agi ou pas agi. J'utilise cette histoire pour donner une illustration. И 7 стих, Et le verset 7, Ревека, то есть мама приходит к своему любимому сыну Якову. Rebecca, la maman, vient vers son fils aimé qui est Jacob. Это уже показывает здесь, знаете, у семьях грани, когда один любит другого, другой любит другого, это всегда проблемы будут. Et ça montre déjà les sémences des... В семье, то есть надо стараться dans la любить детей famille. одинаково, но не показывать какие-то предпочтения. Il faut aimer les enfants de la même façon. Il ne faut pas avoir des enfants qu'on aime plus, d'autres qu'on aime moins. Ладно, это не эта тема. Дальше. Ce n'est pas ce thème aujourd'hui. On И continue. она говорит своему сыну любимому. Elle dit à son fils bien-aimé, Вот, 6 стих. Вот я слышала, как отец твой говорил брату твоему Исаву. et le verset 6, alors Rebecca parlait ainsi à Jacob, son fils. Voici, j'ai entendu ton père qui parlait ainsi à ton frère Esau. Что она сказала? Qu'est-ce qu'elle a dit? Принеси мне дичи и приготовь мне кушанье. Я поем и благословлю тебя пред лицом Господним перед смертью моей. Apporte-moi du gibier et fais-moi un bon plat afin que je le mange et que je te bénisse devant Yahweh avant de mourir. Теперь мама говорит, Maintenant, c'est la maman qui dit, она что говорит сыну своему? Теперь, сын мой, послушайся слов моих в том, что я прикажу тебе. Пойди в стадо и возьми мне оттуда 2 козленка хороших, и я приготовлю из них отцу твоему кушанье, какое он любит. et maintenant mon fils, écoute ma voix dans ce que je vais te commander. Va au troupeau et prends-moi 2 beaux chevreaux. J'en ferai pour ton père un bon plat selon son goût. А ты принеси отцу твоему, и он поест, чтобы благословить тебя пред смертью своей. Et tu le porteras à ton père et il en mangera afin qu'il te bénisse avant de mourir. Яков сказал Ревеке матери своей, Исав, брат мой, человек косматый, а я гладкий. Может статься, ощупает меня отец мой, и я буду в глазах его обманщиком, и наведу на себя проклятие, а не благословение. Jacob répondit à Rebecca, sa mère, voici Esau mon frère est velu, et moi j'ai la police. Peut-être que mon père me touchera, et je passerai à ses yeux pour m'en être joué de lui.
Et j'attirai sur moi une malédiction au lieu d'une bénédiction. Мать его сказала ему: на мне пусть будет проклятие твое. Сын мой, только послушайся слов моих и пойди принеси мне. Sa mère lui dit, je prends sur moi ta malédiction, mon fils. Écoute seulement ma voix et va me reprendre le chevreau. Он пошел и взял и принес матери своей. И мать его сделала кушанье, какое любил отец его. И взяла Ревека богатую одежду старшего сына своего Исава, бывшую у нее дома. И одела в нее младшего сына своего Якова. Jacob alla les prendre et les apporta à sa mère, et en fit un bon plat selon le goût de son père. Et Rebecca prit les habits d'Esau, son fils aîné, les plus beaux qu'elle avait dans la maison, et elle en revêtit Jacob, son fils cadet. Руки его и гладкую шею его обложила кожей козлят. Et puis elle lui couvrit les mains de la peau des chevreaux, ainsi que la partie lisse du cou. И дала кушанье и хлеб, который она приготовлена в руки Якову, сыну своему. Et elle mit dans la main de Jacob, son fils, le bon plat et le pain qu'il avait préparé. Он вошел к отцу своему и сказал: отец мой. Тот сказал: вот я. Кто ты, сын мой? Il vint vers son père et dit, mon père. Mais voici, dit Isaac, qui es-tu, mon fils? Яков сказал отцу своему: я Исав, первенец твой. Я сделал, как ты сказал мне. Встань, сядь и поешь дичи моей, чтобы благословила меня душа твоя. Jacob répondit à son père, je suis Esau, ton premier-né. J'ai fait ce que tu m'as dit. Lève-toi, je te prie, assieds-toi et mange de ma chasse, afin que ton âme me bénisse. И сказал Исааку, сыну своему: что так скоро нашел ты, сын мой? Он сказал: потому что Господь, Бог твой, послал меня навстречу. Et Isaac dit à Jacob, approche donc que je te touche, mon fils. Et Isaac dit à son fils, comment as-tu trouvé si vite, mon fils? Jacob répondit, c'est que Yahweh, ton Dieu, l'a fait venir devant moi. И сказал Исаак Якову: подойди, я ощупаю тебя, сын мой. Ты ли сын мой Исав или нет? Et Isaac dit à Jacob, approche donc, je te touche, mon fils, pour savoir si tu es mon fils Esau ou non. Яков подошел к отцу своему, и он ощупал его и сказал: голос Якова, а руки Исафовы. Jacob s'étant approché d'Isaac, son père, celui-ci le toucha et dit, la voix est la voix de Jacob, mais les mains sont les mains d'Esau. И не узнал его, потому что руки его были как руки Исава, брата его, косматые, и благословил его. Il ne reconnut pas parce que ses mains étaient velues comme les mains d'Esau, son frère, et il le bénit. 24 стих. И сказал: ты ли сын мой Исав? Он ответил: я. Le verset 24, il dit, c'est bien toi qui es mon fils Esau. C'est moi, répondu. Исаак сказал: подай мне, я поем дичи сына моего, чтобы благословила тебя душа моя. Isaac dit, serre-moi que je mange du gibier de mon fils et que mon âme te bénisse. Яков подал ему, и он ел. Принес ему и вина, и он пил. Jacob le servit et il mangea. Il lui présenta aussi du vin et il but. Исаак, отец его, сказал ему: подойди, поцелуй меня, сын мой. Alors Isaac, son père, lui dit, approche-toi donc et baise-moi, mon fils. И ощутил Исаак запах от одежды его. Et Jacob s'approcha et le baisa, et Isaac sentit l'odeur de ses vêtements. И благословил его и сказал: вот запах от сына моего, как запах от поля и так далее. И потом идет много благословений, перечень. Il le bénit en disant, voici l'odeur de mon fils, et c'est comme l'odeur d'un champ qui a béni Yahweh. Аллилуйя. Alléluia.
ya pakazać to na samом деле мы спасены по благодати, мы дети Божьи по благодати. Аминь. J'ai montré que nous avons été sauvés par la grâce et nous sommes les enfants de Dieu par la grâce. И я взял эту историю, чтобы также одну грань показать. Et j'ai pris cette histoire pour montrer une partie. Просто иллюстрация. C'est juste une illustration. При этом я не поддерживаю то, что мама обманула, то, что он обманул. То есть я сам процесс обмана, я просто показываю другую грань. Et dans tout cela, je ne soutiens pas le mensonge de maman, comment maman a menti. Je prends cette histoire pour juste montrer une partie. Пожалуйста, дорогой друг, можешь подойти? Tu peux venir s'il te plaît? Слава Богу. Ну, не нашли шубу, но смастерили супер. Amen. Nous n'avons pas trouvé un manteau en fourrure, mais nous avons trouvé les bras en fourrure. Знаете, написано о том, что у отца было два сына. Vous savez, il est écrit que le père avait deux fils. Исав Esau и Яков. et Jacob. Это Яков. Ça, c'est Просто он уже в Jacob. роль вошел, потому что пока снимать, пока одеть, это сложно, ну, это вот. Bon, ça, c'est Jacob, il est déjà rentré dans le rôle. Hein. Это трудно. Хорошо, ладно, пусть будет уже так уже. И папа, ну, Влад, подойди, пожалуйста, ты как вот. Vlad, viens ici, s'il te plaît. Представь себе, именно он. On va essayer. Именно он настоящий Исав. Именно он настоящий Исав. Bon, on Он va, как раз и первый, он старший, так скажем. on va dire que bon, c'est lui Esau. Это у него этих нет. Ну давайте, понимаете, этого нет у него. Этих волос нет. Это у него, все это. Regardez que celui-là, ce que vous voyez là, les fourrures, lui n'en a pas, il est lisse. Là. Можно снять, да? Ну, давайте сделаем как по-настоящему уже, пусть легче будет. Все, пусть будет так, пусть будет, не тронем, а то вдруг что-нибудь не то будет. Хорошо. Трудно будет потом, хорошо. Папа хочет благословить. Et papa veut bénir. Именно первенца Il благословляет. veut bénir, on bénit le Передает ему premier-né. все благословения, которые есть. Et toutes les bénédictions qu'il en a. О чем это говорит? De quoi ça Значит, parle? первенец, он заслуживает благословение от отца. Ça veut dire que le premier fils aîné mérite la bénédiction de la part du Père. Это то, как было положено. C'est comme ça que ça a été établi. Амен. Amen. И папа, я в этом смысле, я говорю сыну, я говорю, знаешь, сын мой, я Papa, вижу, что Господь мне уже говорит, зовет к себе через 90 лет, поэтому приготовь, иди. papa, comme moi, je dis, bon, mon fils, je vois que le Seigneur m'appelle déjà vers lui dans les 90 ans, prépare-moi à manger. Но мама была рядом, Mais maman était à côté, она услышала. elle a entendu. Но мама любила Якова. Maman aimait Jacob. Но папа больше как старший, потому что он папа знал, что надо передать потом благословение старшему. Papa était beaucoup plus chez le fils aîné parce qu'il savait qu'avec le temps, il faudrait tout transmettre au fils aîné. Вот уже в семье разделение. Когда родители любят детей по-разному, это нехорошо. Voilà déjà une division au sein de la famille quand les parents aiment les enfants de façon différente. Ладно. Но мама услышала, мама сказала, он там гулял по своим делам. Все, спасибо большое. Ты по Maman a своим делам ходишь. entendu, il a dit à son fils, et celui-là est parti s'en occuper de ses affaires. И мама сказала, Et maman a dit, fils, там есть благословение. Là-bas, il y a la Пожалуйста, bénédiction. найди два козленка, принеси мне, я приготовлю, ты папе отдашь. s'il te plaît, cherche 2 chevreaux, amène-moi, je vais préparer, tu vas donner à papa. Но он человек честный, ну как я смогу Il такое lui dit, творить? mais lui qui est, il dit, comment Мама je peux говорит, faire не des trucs comme ça? беспокойся, я на себя беру все. Maman dit, ne t'occupe pas, moi je prends tout sur moi. Мы обходим все это. Et nous passons au travers de tout cela. Потом он приносит пищу, Après, il apporte la но nourriture. мама Mais одевает maman- ему одежду. То есть, так как папа, он немножко его глаза притупились, написано об этом. Et comme papa avait déjà des problèmes des yeux, Написано об этом в 27 главе, в первом стихе. il est écrit là-bas dans le verset, le chapitre 27, le verset 1, Что он старается, потому глаза у него притупились. et qui, avec la vieillesse, il avait des problèmes de la vue. Поэтому он не мог просто видеть, но он мог ощутить, и все остальное работало лучше, чем глаза теперь. Il ne pouvait pas voir, mais pouvait sentir parce que tout le reste travaillait mieux que les yeux. Амен. Amen. И мама, как жена, понимает все эти вещи. Et maman, comme la femme comprend toutes ces choses, Она взяла своего сына, одела ему из козленка там одежду, взяла ему швы одежды, были такие волосатые, косматые.
Et maman a pris de ses chevaux, il a fait les habits, les velours pour que les mains soient comme Так же cheio veloutées. dali muito, já estamos sobre papa, não, padia gente para tu soval. Au niveau du cou qui était lisse, il a également mis la fourrure que papa puisse se Взял sentir. одежду, настоящую одежду сына. Elle a pris les vrais habits de Esau. Он взял, это рубашка сына, старшего был. Et ça, c'est la chemise du premier-né. Он на него одел именно рубашку такую. Elle a mis la revêtue de cette chemise. Он взял такие зилал. Et elle a fait ce genre d'habit pour que ses mains soient... И Яков Et Jacob принес теперь пищу отцу. apporte maintenant à manger à son père. Ну давай будем духовными, да? Пищу, духовную пищу. Il dit, bon, tu vas amener la nourriture spirituelle. Принеси мне, хорошо. Он принес пищу. Il amène Я la беру, nourriture et moi je prends. но у меня подозрение, потому что когда он даже мне говорил, папа, я здесь, у меня уже подозрение, голос, ну, J'ai des странный голос. soupçons parce que quand il a dit papa je suis là, même la voix c'est pas celle du fils. И папа говорит, хорошо, не оставляй, приходи ко мне поближе, принеси поближе, я хочу обнять тебя, сын мой. И папа тоже, знаешь, не из робкого десятка. Il dit, papa dit, écoute mon fils, ne laisse pas la nourriture là-bas, viens ici, je vais quand même te faire un câlin, mais vous savez, papa aussi c'est quelqu'un qui était И intelligent. когда он принес пищу, он Et дал quand il a пищу, porté la nourriture, папа, о, сын мой. papa dit, oh mon fils, en vérifiant ses bras s'il est voulu. Папа почувствовал, Papa a touché, руки, да. les mains, oui, ce sont les mains de Saul. Он как бы благословил, но Il не veut до конца. bénir, mais pas Там, наверное, даже jusqu'à la два раза fin. он благословил. Первый раз он благословил, но Là-bas, il a écrit qu'il a béni 2 fois. Il a béni pour la première fois. Et потом говорит, ну иди еще ближе обнять, сынок. il dit, viens encore un peu plus proche, je veux vraiment bien faire un grand câlin. Он зовет, ты приходишь, И и опять он уже не vient. руки. Et c'est Он plus же les bras. поближе, он запах. Mais il a embrassé maintenant pour sentir. Он убеждает, Il что se rassure, хотя bien que голос la voix, это голос Якова. c'est la voix de Jacob, Но все остальное mais tout le reste на нем, qui est sur lui, как Исав. c'est comme Esau. В чем откровение, которое тебе дать тебе, дорогой? Quelle est la révélation que je veux te donner, bien-aimé? Ты и я. Toi et moi, Поймите, я не беру всю историю, просто беру контекст. comprenez-moi, je ne prends pas toute l'histoire, je prends seulement le contexte. Мы как Nous sommes comme Яков. Jacob. Исав – это Иисус Христос. Esau, c'est Jésus-Christ. Когда ты приходишь к Богу, Et que toi, tu viens au Seigneur, когда ты молишься, et quand tu pries, когда ты что-то натворил неправильно, quand tu as fait quelque chose qu'il Ты ne fallait pas боишься, faire, et tu as peur, Отец меня не примет, et que le Père ne va pas me и так recevoir, далее, и так et далее. voilà, etc., Ты etc., приходишь к Богу, tu viens vers Dieu. какой голос Бог слышит? Quelle est la voix que le Seigneur entend? Конечно, голос мой, Bien sûr que ma voix, голос твой. ta voix. Но он смотрит на тебя, Mais il te regarde, и он смотрит на своего Сына Иисуса Христа. il regarde son Fils Jésus-Christ. Повторяю мысль. Je répète, Голос la voix, – это мой голос. c'est ta voix, c'est ma Но voix. Отец на тебя, то есть, когда Отец на него смотрел, Mais quand le Père te voit, quand le Père le он regardait, все проверил, il a tout vérifié. это Исав. Celui-là, c'est Esau. Но голос-то он не может менять другой голос. Голос Mais- его – это голос его. La voix, il ne peut pas changer la voix. Papa a reconnu que ce n'est pas la voix Голос d'Esau. оставался голосом La foi est demeurée la foi de Якова. la voix de Jacob. Спасибо большое. Merci, mon ami. И проще сделать это откровение. Je ferai un peu plus simple cette révélation. Библия говорит нам, La Bible nous déclare что Бог que Dieu, смотрит на нас, как на праведных. il nous regarde comme un juste. Мы оправданы. Nous sommes justifiés. Мы дети Божьи. Nous sommes les enfants de Dieu. У Бога для нас благословения приготовлены. Dieu a des bénédictions préparées У pour nous. Отца есть благословение. Le Père a des bénédictions. Папа не перестанет любить тебя. Papa ne va pas arrêter de t'aimer. Он любит тебя. Il t'aime. Hein? И когда мы приходим к Нему, Et quand nous venons à lui,
Почему мы получаем то, что мы получаем от Бога, хорошее благословение? Pourquoi nous recevons de la part de Dieu ce que nous recevons de bon qui est la bénédiction? Не потому, что мы всегда поступаем правильно. C'est pas parce que nous faisons toujours des bonnes choses. Не потому, что мы прямо его слово, на каждую букву правильно поступаем. C'est pas parce que nous mettons toujours à chaque mot en exécution sa parole. Нет. Non. Нет. Non. Нет. Non. Бог Dieu отвечает на нас. répond Наши à молитвы. nos Прежде prières. всего, потому Avant что Он tout. смотрит на нас через призму Христа. Parce qu'il nous regarde au travers du prisme de Jésus-Christ. Он смотрит как отец, как Исаак. Comme le Он Père, comme смотрит, Jacob, il regarde как это мой сын. comme si c'est mon fils. Я его должен благословить. Je dois le bénir. Но голос другого. Mais la voix, c'est une autre voix. Это голос Приска, C'est голос les- Шарлеманя, c'est la голос voix. Руслана, Володи. Нет разницы. Это наши голоса с вами. Ce sont Но nos voix. его отношение, Mais sa relation, отношение к своему сыну Иисуса Христа. c'est la relation vers son fils Jésus-Christ. Поэтому, когда он смотрит на отношение к сыну, Voilà pourquoi quand tu regardes à la relation avec le fils, он дает, il lui donne. потому что это как бы сын просит. То есть он дает как своему сыну. То есть мы приходим, не мы одеваем на себя одежду, как его? Мы облекаемся в Иисуса Христа. То есть я, Приск, облекаюсь во Христа. Я одеваюсь одежду Христа на себя. Et nous, quand nous venons à Dieu, nous mettons en nous comme les habits de Jésus-Christ. Quand le Père nous regarde, c'est Поэтому Jésus-Christ nous папа voit. смотрит на нас, Бог нас смотрит. Он смотрит не на Приска, он смотрит как бы, я не Иисус Христос, далеко от этого, но он смотрит как на своего сына Иисуса Христа. Voilà pourquoi quand Dieu regarde, moi je ne suis pas Jésus-Christ, il me regarde comme si je suis Jésus-Christ. Поэтому все благословения, которые Иисус говорит, Иисус, Он благословен всеми благословениями. Поэтому Бог, благословляя, мы, находясь во Христе, мы получаем все, что Он обещал. Не потому, что мы такие праведные, мы все делаем правильно, но потому, что мы остаемся в этой одежде. Voilà pourquoi en se trouvant en Jésus-Christ, nous avons toutes les bénédictions. Ce n'est pas parce que nous agissons toujours bien, mais tant que nous avons cet habit, nous allons avoir ces bénédictions. Иаков Jacob, был благословлен, il était béni потому что parce que он взял одежду Исава. il a pris les habits ou bien l'habit de Esau. Аминь. Amen. Не потому что он был Яков, поэтому он был благословен. Нет. C'est pas parce qu'il était Jacob qu'il a été béni pour cela. Потому что момент Parce qu'en ce moment, он казался Исавом, а не Яковом. il a apparu à son père comme Esau et non comme Jacob. Ты и я. Toi et moi, Библия говорит, la Bible déclare что мы облеклись, que nous sommes revêtis, мы одели на себя, nous avons mis sur nous, мы облеклись во Христа. То есть мы ходим как бы в одежду Христа. nous sommes revêtis en Christ, nous marchons comme avec les habits du Christ. Но когда мы говорим, Mais quand nous parlons, когда я прихожу к Богу, quand je viens à когда я Dieu, молюсь, quand je prie, это не голос Иисуса Христа, это ce мой n'est голос. pas la voix de Jésus-Christ, c'est ma voix. Это мой голос, C'est ma voix. который иногда боязливый. Et parfois qui a peur, Это мой голос, я, который иногда согрешаю. c'est ma voix, moi qui parfois tombe dans le péché. Да, ты говоришь, Господи, ты знаешь, я там такое натворил, но не знаю, смогу ли я простить тебя или нет. Est-ce que tu peux me pardonner, oui ou non? О, Oh, Исав, сын мой любимый. Esau, mon Tu fils prêches. bien-aimé, tu es venu. Да, я. Il dit, oui, oui, c'est moi. Тебе, к старшему сыну, только благословение. Toi, en tant que fils aîné, seulement des bénédictions. Поэтому, дорогие, Voilà pourquoi, bien-aimé, пойми, что comprends мы получаем от Бога que nous recevons de la part de Dieu по благодати. par la grâce. По благодати. Par la grâce. Самое важное, Ce qui est de plus чтобы ты и important, я, мы оставались во Христа. que toi et moi nous demeurons Мы en остались в Christ. Христе, во Que nous Христе. demeurons en Christ. Ты праведник, Et toi, tu es juste, ты святой. tu es saint. Не потому, что ты всегда поступаешь правильно. C'est pas parce que tu fais toujours les bonnes choses. Потому что Бог на тебя когда смотрит, Parce que Dieu, quand il regarde en toi, Он смотрит il voit, на Христа, il revoit le Christ. на одежду Христа. Il voit les habits de Jésus-Christ. И так как ты в этих одеждах, Et comme toi, tu es dans ces habits revêtis, поэтому ты всегда святой. voilà pourquoi tu es toujours saint. Поэтому ты всегда праведник. Voilà pourquoi tu es toujours juste. Аминь. Amen. Это со стороны Бога. Et ça, c'est du côté de Dieu, Есть со стороны людей. pas du côté des humains. Я показываю
Božju stranu. Je suis en train de montrer le côté de Dieu. Поэтому это и смущает людей. Et voilà pourquoi c'est ce qui met les gens qui ne sont pas à l'aise avec ça. Когда мы не понимаем богословие, мы не понимаем Библию, мы начинаем, как это так возможно? Et quand nous ne comprenons pas la Bible, nous commençons à nous poser la question, comment cela peut arriver? Я же его видел такой вчера, такой позавчера. Je l'ai vu hier, avant-hier, il était ceci. Да. Oui. Это же мы с тобой, мы видим со стороны правду или праведность, как люди, мы хотим видеть, как сказать, соблюдение всех правил. Parce que nous regardons avec toi du côté des humains, nous voulons voir qu'il est juste parce qu'il est en train d'accomplir tous les commandements. Потому что мы смотрим на него, как он есть, без одежды Христа. Parce que nous le regardons comment il est, sans les habits du Christ. Но когда Бог смотрит на Et нас, quand Dieu nous regarde, на своих детей, à ses enfants, он смотрит как на одежду Христа, il regarde на который одет. comment nous sommes habillés en Christ. Поэтому Voilà pourquoi ты праведник в глазах Бога. tu es juste dans les yeux de Dieu. Я не говорю, что папа одобрял обман. Je ne suis pas en train de dire que papa avait cautionné le mensonge. Нет. Non. Папа благословил Исава. Papa a béni Esau. Но так как под Исавом был Яков, поэтому Яков получил это благословение. Comme sous Esau était Jacob, et Jacob a reçu cette bénédiction. Давайте qui était встанем все dite à вместе. Esau. Mettons nous deux ensemble. Святые, Les bien-aimés, это важно. c'est important. Поэтому, когда в твоих отношениях с Богом, Voilà pourquoi dans ta relation avec Dieu, когда ты понимаешь эту грань, quand tu comprends cette limite, когда ты понимаешь эти вещи, quand tu comprends ces choses, они дают тебе дерзновение к Богу приходить, что бы ни случилось. et te donnent le courage de venir à Dieu, peu importe ce qui peut arriver avec toi. Даже если ты упал, Même si tu es у tombé, тебя есть надежда tu as toujours de l'espoir вернуться, de revenir, вернуться, de revenir, вернуться. de revenir. Потому что Он, Parce que lui, наш Бог, notre Dieu, смотрит через призму Христа. il regarde au travers du prisme de Jésus-Christ. Означает ли это, что нам нужно теперь делать все, что хотим всегда? Est-ce que ça veut dire que nous avons maintenant besoin, nous devons faire tout ce que nous voulons faire de mal? Нет. Non. Потому что Библия говорит нам, что благодать Божья – это не повод к распутству. Et la Bible déclare que la grâce de Dieu, ce n'est pas pour toi une raison de faire tout ce que tu veux de mal. Нет. Non. Потому что мы любим эту благодать. Nous aimons cette grâce, Мы ценим благодать. nous valorisons la grâce, Насколько мы ценим, et nous valorisons tellement la grâce, что мы не хотим, чтобы у папы возникали сомнения. et que nous voulons que papa puisse avoir Des doutes sur des nous. doutes. Мы не хотим таких сомнений. Nous ne voulons pas ce genre de doutes. Et c'est toi, c'est pas toi. Мы хотим, чтобы он нас принимал спокойно. Nous voulons qu'il nous reçoive librement. Поэтому пусть Бог благословит тебя. Voilà pourquoi que le Seigneur te Пусть bénisse. Бог благословит меня. Que le Seigneur me bénisse. Знай одно. Tu dois connaître une chose. Оставайся во Христе. Tu dois demeurer en Jésus-Christ. Оставайся во Tu Христе. dois demeurer en Jésus-Christ. Оставайся во Христе. Demeure en Ты Jésus-Christ. Божий сын. Tu es le Fils de Ты Dieu. Божья дочь. Tu es la fille de Ты Dieu. оправдан. Tu es Ты justifié. помилован. Tu as été Бог lavé. на тебя смотрит, как через Иисуса. Dieu regarde à toi au travers de Jésus-Christ. Он любит тебя. Il t'aime. Аллилуйя. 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 О, дайте Богу большую славу. Acclamons pour Аллилуйя, le Иисус. Seigneur. Acclamons pour le Господь, мы Seigneur. благодарим Seigneur, Тебя, nous te remercions. что мы праведники. Nous te remercions Мы parce qu'on est праведность justes. Божья во Nous Христе sommes les Иисусе. justes en Мы Jésus-Christ. праведность Божья во Христе Nous Иисусе. sommes la justesse Мы de Dieu. благословены Nous sommes bénis. во Христе Иисусе. О, Jésus-Christ. Всякими духовными благословениями в небесах. Toutes les bénédictions spirituelles dans И les не cieux. только в небесах. Pas juste dans Мы les cieux. благословены также на этой земле. Nous sommes également bénis sur la terre. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Мы Seigneur. принадлежим Тебя. Nous te Мы remercions. являемся Твоими детьми. Nous t'appartenons, nous sommes tes enfants. Аллилуйя. Ты Alléluia. любишь нас. Tu nous aimes Так, как Ты любишь Христос. comme tu aimes Jésus-Christ. Спасибо Тебе. Merci, Мы Seigneur. Его собратья. Nous sommes ses confrères. Аллилуйя. Аллилуйя. Благодарим Тебя, Отец. Nous te remercions, Père. Величаем Твое имя. Nous élevons ton nom. Прославляем Тебя. Nous te glorifions. Alléluia. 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 Amen. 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 Amen, amen, amen. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Это Dieu. у нас время для наших пожертвований. C'est le temps Пожалуйста. des offrandes, des offrandes, s'il vous plaît. Если мы приготовили пожертвования, Si nous avons préparé nos offrandes, мы можем принести. nous pouvons les apporter. Слава Богу. Gloire à Dieu. Если вы также можете это сделать через онлайн, Si vous pouvez le faire en ligne, также мы это делаем через онлайн, поэтому важно, чтобы это не было от твоего сердца. nous pouvons le faire aussi en ligne. Ce qui est important, que ce soit de ton cœur.
Потому те, которые sont online, Voilà пожалуйста, pourquoi идите ceux qui online regardent делать. en ligne peuvent Давайте faire en благословим ligne. эти финансы, которые люди дают онлайн, и также мы здесь даем. Nous bénissons ces finances que les gens Во donnent en имя ligne Иисуса et nous Христа, le Отец, bénissons мы ici. Au nom благословим de эти Jésus-Christ. финансы. Nous bénissons ces finances. Мы говорим спасибо Тебе, Nous disons merci à что toi, Ты заботишься о Seigneur, нас. que tu t'occupes de nous. Ты Бог любящий и Tu es заботливый. Dieu qui aime, qui s'en occupe. Господь, восполни нужды Твоего народа. Seigneur, remplis les besoins de ton peuple. Восполни нужды каждого. Remplis les besoins de Во chacun. имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire слава à Богу. Dieu. И, пожалуйста, я хочу сейчас пригласить Et je vais maintenant inviter нашу сестру Тамару, notre пожалуйста. sœur Tamara. Слава Богу. Gloire à Dieu. Наша сестра уезжает. Notre sœur Tamara voyage. Скоро, это на этой неделе, которая начинается, 4 число, она уезжает. Très bientôt, la semaine prochaine, le 4 juin. И мы хотим благословить ее. Et nous voulons la bénir. И на самом деле Бог благ. En réalité, Dieu est bon. И это важно, чтобы церковь мы могли благословлять друг друга. Et c'est très important qu'en tant qu'Église, nous pouvons bénir les uns les autres. Чтобы мы сопровождали наши сестры молитвой Et святых. que nous accompagnions notre sœur par nos prières. Амен. Amen. Поэтому я хочу, мы все простерли свои руки, Je voulais que nous puissions tous étendre nos и mains мы будем молиться. et nous allons prier. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur Dieu. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur, что Ты с нами. que tu es avec nous. Спасибо за нашу сестру, Merci pour notre sœur, за то, что Ты с ней. du fait que tu es avec elle. Ты не оставляешь ее, Tu ne la laisses pas и Ты не оставишь ее. et tu ne la laisseras jamais. Мы верим в это, Nous Господь. croyons en cela, Seigneur, И мы верим, et nous croyons что Господь Бог, que, Seigneur Dieu, у Тебя для нее есть план. tu as un plan pour elle. Господь Бог, Seigneur мы Dieu, верим, nous что croyons рука Твоя над ней, et que ta main est sur elle чтобы руководить ее жизнью. et que tu puisses diriger sa vie. Чтобы убирать с ее пути, Господь Божий, всякого рода трудностей. Et que tu enlèves dans son chemin toutes les difficultés. Господь, чтобы Ты сопровождал на всяком месте, где она будет находиться. Seigneur, que tu puisses l'accompagner dans tout endroit là où elle se Чтобы Ты trouvera. открывал двери перед ней. Et que tu puisses ouvrir les portes devant Чтобы Ты elle. даровал ей, Боже, божественное здоровье. Et que tu la donnes la santé Ты divine. укреплял ее, Господь. Et que tu puisses la Чтобы она renforcer. могла служить Тебе еще больше и больше мерой. Qu'elle puisse continuer à te servir Чтобы она encore. могла нести Твое Слово, Твое свидетельство. Qu'elle puisse porter ta parole et ton Мы témoignage. любим ее, Господь Бог. Nous l'aimons, Seigneur. Мы благословляем ее. Nous la bénissons. Благословляем, Господь Бог. Nous bénissons cela Как Seigneur церковь. Jésus. Comme Église, Как пастор. comme pasteur, Именем Твоим. en ton nom. И мы предаем ее, Господь, Et nous la donnons Père, Твои надежные руки. dans tes mains. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь, аминь. Amen, Слава amen, Богу. amen. Gloire à И, Dieu. пожалуйста, есть у нас там маленький подарок. Et Пожалуйста, nous avons un можете petit принести. cadeau, un petit La présent nuit. pour elle. Сейчас, подождите. Пожалуйста, это также вам. К подарку. Ça, c'est pour vous. Пусть Бог вас благословляет. Que le Seigneur vous И bénisse. я знаю, что, возможно, есть те тоже, которые хотят благословить ее. Пожалуйста, вы это можете сделать. Je sais qu'il y a ceux qui veulent bénir. Vous pouvez le faire, s'il vous plaît. C'est important pour vous. Хорошо, можно. Всё. Я знаю, что некоторые не видят, они там вас ждут. Je sais И qu'il y a вас deux qui ne voient pas. Ils благословят, vous вас attendent là-bas, qui vous bénissent. Nous vous aimons. Спасибо, мои дорогие. Et merci. Я благодарю вас, Je, что je vous remercie parce que vous étiez, vous êtes, вы делали много для нас. que vous avez fait beaucoup pour nous. Спасибо вам. Je vous remercie beaucoup. Да благословит вас Господь обильно всех. Que le Seigneur vous bénisse, Всем здоровья, qu'il vous donne tous la santé, Божьей любви. l'amour de В Dieu, это время тяжкое. surtout dans ces temps difficiles. Хранит ваши семьи. Que le Seigneur protège vos familles, vos enfants, vous tous. Благословения вам Soyez bénis от нашего Бога. de notre Dieu. Là. Слава Богу. Gloire à Dieu. Пожалуйста. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.